Кто вы? М -м -м. Русская, белорусская, украинка, казачка. А так и бывает. Ну да, бывает, к сожалению. Может быть к счастью. Ага. Вы понимаете, что вы хотите от меня того, что я не могу вам дать? Ага. У каждого своя правда. Каждый думает настолько, насколько он, ну в силу своих возможностей, своего ума, своей политики как-то... Я, я не могу вам не сказать не ни да, не ни, да, не ни нет. нет, я можно я буду посерединке? Ага. Да, да мы не ваши, не мы. вы не мы. Мы один, один народ. Россия, Беларусь, Украина. Мы один народ. Ну точнее, мы, мы все смешанные, не не да, у всех разная политика все, политика, все живут по-разному, я это все понимаю. понимаю. Но, Но мы все, все смешанные. Ага, Зеленский, Зеленский, вообще-то наш, да, ну как бы общий, но если говорю, мы же общая страна, ага, а я откуда могу знать, почему задают мне такие вопросы? Я обычный житель, я обычный народ, у меня нет власти, у меня нет ничего, я ничего не могу сделать, ничего не могу предпринять. Почему задают мне такие вопросы? Ага, ты говоришь мне одну, другой мне говорит другое, третий мне говорит третье, пятый, десятое. Как, откуда здесь правду-то выявить? Скажи мне, пожалуйста. Ага. Гонконг? Нет, Ханчжоу. Что-то он не схожий на женщину из Чайна. Ну, потому что я не китайка. Кто вы? Русская, білорусская, украинская казачка. А так и буває? Ну да, бывает, к сожалению. Может быть, к счастью. Я вибачаюсь, можливо, це, це запитання звучатиме некоректно, коректно, але що у вас з віями? Uh, как вас зовут? Мне зовут Сергей. Сергей, меня Кристина очень приятно. Я понимаю uh, на украинском немножко, но не настолько, чтобы на нем говорить, Христя. Вы поддерживаете в Украине. Ну, мне кажется, это человек, который будет поддерживать на Украине. А Крым чей? А? На вашу точку зрения. Чей Крым? Можно я скажу, Крым? Свой Крым. <свят> <свят> я, я не знаю, чей Крым, правда? То есть, живучи в Чайне, вы уважаете mm -hmm. Крым своим? Вы знаете, политические моменты я как-то не готова с вами обсуждать, только лишь потому, что у каждого своя правда. Каждый думает настолько, насколько он ну, в силу своих возможностей, своего ума, своей политики как-то я не могу вам не сказать ни да, ни нет, я можно я буду посерединке. Христя, а какая правда у вас? Не можна, Что? Бути, пос... не можна бути посередині. Посередині не можна бути. Яка правда у вас? Моя правда, що я не хочу війни, я хочу, щоб ми мирно жили, і не хочу, щоб умирали а, і за якоїсь сраної території, і за якоїсь сраної землі люди, які ціна життя, вона не зміряма з ціною землі. Ви розумієте? Тобто, есть... делить какую-то странную территорию за то, чтобы вы люди, и потом люди от этого же страдали. Я не хочу об этом говорить. Христиа, а кто в этом винен? Виноват кто? Виноваты люди, вот кто. Виноваты люди, у которых в башке своя политика. Вот. Какие люди? Такие, как мы с вами. Какие? Обычные. А в чем у которых есть власть, у которых а, есть возможности, которые хотят чего-то больше, чем обычный народ. Те люди виноваты, все. Что, В чем проблема? Кристиан, например, я в Украине, в чем я винен? А, а я, я откуда могу знать, почему задают мне такие вопросы? вопросы? Я а обычный житель, я обычный вопрос. народ. У меня, власти, у меня нет власти, у меня, у меня нет ничего. ничего, я ничего не могу ничего. сделать, ничего не могу предпринять. Почему задают мне такие вопросы? Вам это очень сильно интересно, у вас это очень сильно изнутри гневит. Почему вы можете свое вылезть на меня? Я вам что я сделала? Что я вам сделала? В чем я виновата, а? да ты бачишь здесь мою агрессивность? Вы понимаете, что вы хотите от меня того, что я не могу вам дать? Я хочу от вас того, что вы мне не можете дать. Да, вы хотите услышать от меня то, что вы хотите услышать. А я не могу вам дать этого, потому что я считаю что не так. Я не хочу того, что вы мне не можете дать. Хотите. Поэтому вы задаете мне такие вопросы. Если бы вы хотели просто поговорить, вы бы не спрашивали обо а мне. Наверное, могу... Наверное, за гроши я этого не хочу от вас. Что я могу сделать? Скажи мне, пожалуйста, что? Хорошо. Вот. Ты у меня спрашиваешь, что я могу э, сделать, э, чтобы было иначе как-то, по-другому, чтобы война прекратилась, чтобы кто-то остался виноватым, кого-то наказать. Что я могу сделать? Я не а? интересуюсь тем, какая ваша думка. А не те, що ви можете зробити. Я поставив вам запитання, хто винен у війні. Ви кажете, винні звичайні люди. Я вам ставлю запитання: в чому я винен? В чому я винен? Я звичайна людина. В чому я винен? Ви нічого не виноват, я ні в чому не виновату. А хто винен? Что так. власть? Яка? Это это не определенный человек, это это власть, это чия? борьба. Чья влада России, или Украины? Это невозможно сказать, потому что мы не можем до конца владеть информацией, чтобы точно сказать, кто виноват. Как так? Но. Но нужно не так думать, нужно думать о том, о своей семье, о своей родне, о своих близких. Не о том, что кто, что виноват, где, как. Христия. Нужно думать, себя сохранить. Христия. Себя Христиан. Ты знаешь, что происходит в Харькове? Откуда я могу знать? Христя. Не, Харьки... не знаю. Харьков постоянно обстреливает Россия. Но ты там был, ты видел прям, что Россия обстреливала. Ну, почему, почему, какая информация должна быть? Представляешь, вот ко мне домой бомба залетела, да? Разрушила полностью весь мой дом. А я такая говорю, а это вот Украина сделала. Это Украина сделала, а это сделала Россия. Откуда я это могу знать? Откуда? Христа. Как это проверяется? Каким образом это проверяется? Я не пойму. Это может быть Польша, может быть Германия, может быть Америка. Да хоть кто угодно. Сейчас такие технологии, что ты можешь любую бомбу а вон, за этим за жучком к себе привести. Откуда мы можем это знать? Это делается, чтобы скомпрометировать агрессию, не настроить людей, чтобы люди друг друга не ненавидели. И это я понимаю. Ты не понимаешь, возможно, но я это понимаю. Христя, то это Россия? Чи Украина? Чи це Америка, бомбить Харьков? Кто Харьков Везде есть плохие люди. Везде. Везде. В каждой нации есть плохой человек. Насильник убит и так далее и тому подобное невозможно одного человека судить по всей стране почему ты мне спрашиваешь такие вопросы но ну, смотри в каждой нации есть своя связь понимаешь в каждой ну в каждой нет такого чтобы все украинцы были хорошие либо все русские были хорошие либо все американцы были хорошие там или в германии были все ав... нет такого в каждой есть в каждой который портит, портит просто все портит. Но это это есть, так оно и будет. Ты не за каждому сидишь. У каждого разная семья. Христя. Разное воспитание. Ты что закрыла? Ты закрыла? Зак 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 я вижу, что это тебя дуже хвилюет. так? Ты нервуешь? Так. Я нервую, потому что я вспоминать начинаю о том, ага. сколько мальчишек погибло, сколько семей пострадало, сколько использовали пацанов. Пацанов? пацанов. Это же кошмар, пацанов. Христа, яких пацанов? Что да? за пацаны? Военных. Яких? Рожні? А чому військові росії прийшли в Україну зі зброєю? Но ну, не пришли вони... что... не пришли бы они на территорию Украины с оружием, были бы с ногами и руками. Пришли с оружием убивать людей, оторвало ноги. Mm. Ты понимаешь, что... Вот сейчас у нас с тобой разговор, это очень сильно бесполезный разговор, только лишь потому, что у тебя своя правда, у людей другая правда, у меня своя правда. А я как правда? Тебе... Я не хочу тебе ничего доказывать, я не хочу говорить о том, то, что мы пришли с оружием, мы все смешанные, мы все смешанные. У нас Скажем, да, допустим, ты на ты Украине ты а, есть города, где живут мои родственники, да, понимаешь, мы не все не смешанные. Ты, ты думаешь не не о том, не что, не что я хотела просто уничтожить Украину только лишь потому, что, что просто, что просто не захотела вот территорию? Ага, а почему раньше это не произошло? Почему раньше так не, не случилось? случилось? Я. Задай себе этот вопрос. Почему раньше не пришла убивать Украину без этих людей, ваших людей, как ты говоришь? Да, да мы не ваши, не вы, не мы. Мы один, один народ. Россия, Беларусь, Украина. Мы один народ. Ну, точнее, мы все смешанные, да, у всех разная политика, политика все, все живут по-разному, я все это все понимаю. понимаю. Но, но мы все, все смешанные. Понимаете? У каждого а, в Беларуси, в Украине есть родственники. Кто кому приезжают, с кем не общаются, не общаются не да, вот, допустим, я, я украинский язык не вообще не знаю, не правда, честно. Я немножко понимаю, но не настолько. Христи. чтобы прям разговаривать на украинском языке. Но это не означает мою человечность, и это не означает о том, то, что ты можешь так сказать, что русский народ пришел убивать украинцев. Ты что, нормально вообще? У тебя в башке нормально все? Это неправда, так? Думай, как хочешь. За... Я никого не хочу защищать. Пришли защищать, да? Ну защищать же пришли прошли от Кто такие бандеровцы? Ты не знаешь кто такие бандеровцы? Нет Ну вас же говорят что бандеровцы у нас Ну расскажи мне кто такие бандеровцы? Я не знаю кто это Ну если ты сказал значит ты знаешь расскажи Так я их никогда не вижу, как я могу знать? А я, я. куда могу это знать? Ну, вас же так кажут, что у нас бандеровцы. Вы пришли нас спасать от бандеровцев. Кто вам сказал? сказал? Кто тебе сказал? сказал? Ты, Ты понимаешь, сказал? что население, население Украины, сколько, сколько там, 40, 40 миллионов, 37 миллионов, миллионов тысяч, тысяч населения, да? Допустим, да, население да. страны России, да, да. Страны... А, а, страны, страны, да не знаю, знаю сколько, не, не, считала, не считала, не в курсе. Да, просто да, и, допустим, взять один город, некоторые говорят одну ситуацию, другие говорят другую ситуацию, и также взять Украину. Ты говоришь мне одну, другой мне говорит другое, третий мне говорит третье, пятое, десятое. Как, откуда здесь правду-то выявить? Скажи мне, пожалуйста, откуда можно выявить по одному человеку, по десяти человекам, по двадцати, не знаю, поскольку правду? Правду знают только те, кто это все начал. Откуда ага. ми можемо знать, что А хто начал? Кто это все почал? Почал кто? Чего? Ты сказала, правду знает той, кто це все почав. Кто это почав? Я говорю, знают правду только те, кто это все начал. Кто почал? Ми этого не знаем. Кто почал? Президенты. Какие? Ну наши какие. Наши. В принципе, Зеленский, Зеленский, вообще-то наш, да, ну как бы общий. Но я же говорю, мы же общая страна по сути по факту, да, Украина, Россия, Зеленский изначально был наш, ну наш мужчина, да, который учился в сколько-то бюроки, Крысти, сколько-то бюроки. Хавол даю. Давай начнем гадать, начни гадать. Ну я не можу. На чому мені гадати? На свистку твоєму чи на чому? Скільки а, ти А, моє, це свисток, да? Ну а як його називають, Свисток? Ти, до речі, за айфона сидиш чи ні? Запропонував на свистку погадати, вона втекла.